6 июня мы отмечаем день рождения Александра Сергеевича Пушкина. Переоценить его вклад в русскую литературу просто невозможно. Вот как о нем говорили поэты. Игорь Северянин, Пушкин. Есть имена, как солнце, имена, как музыка, как яблоня в расцвете. Я говорю о Пушкине, поэте, действительном в любые времена. Но понимает ли моя страна, все эти старцы, юноши и дети, как затруднительно сказать в сонете о том, кем вся душа моя полна? Его хвалить? Пугаюсь повторений. Могу ли запах передать сирени? Могу ли рукою облачко поймать? Убив его, кому все наши вздохи? Дантес убил мысль русской эпохи, и это следовало бы понять. Мы чтить тебя привыкли с детских лет, и дорог нам твой образ благородный. Ты рано смолк, но в памяти народной ты не умрешь, возлюбленный поэт. Бессмертен тот, чья муза до конца добро и красоте не изменяла, то волновать умел людей сердца и в них будить к стремлению к идеалу. Кто сердцем чист средь пошлости людской, средь лжи, кто верен правде оставался, и кто берег ревниво светоч свой, когда на мир унылый мрак спускался. И все еще горит нам светоч, все гений твои пути нам освещает, чтоб духом мы не пали среди незгод, а красоте и правде он вещает. Все лучшие порывы посвятить отчизне, ты зовешь нас из могилы, в продажный век, век лжи и грубой силы, зовешь добру и истине служить. Вот почему, возлюбленный поэт, так дорог нам твой образ благородный. Вот почему неизгладимый след тобой оставлен в памяти народной. Ярослав Смеляков. Здравствуй, Пушкин. Здравствуй, Пушкин, просто страшно это, словно дверь в другую жизнь открыть. Мне с тобой, поэтом всех поэтов, бедными стихами говорить. Быстрый шаг и взгляд прямой и быстрый, жжет мне сердце Пушкин той поры. Виск полозьев, песни декабристов, ямбы ссыльных, сказки детворы. В январе 37-го года прямо с окровавленной земли подняли тебя мы всем народом, бережно, как сына понесли. Мы несли тебя, любовь и горе, долго и бесшумно, как во сне, не к жене и не к дворцовой своре, к новой жизни, к будущей стране. Прямо в очи тихо заглянули, окружили нежностью своей, сами вытащили пулю и стояли сами у дверей. Мы твоих убийц не позабыли, в зимний день под заревом небес мы царю России возвратили пулю, что послал тебя Дантес. Вся отчизна в праздничном цветении, словно песня льется вешний свет. Здравствуй, Пушкин! Здравствуй, добрый гений! С днем рождения, дорогой поэт!